17 та 18 квітня шанувальники мистецтва танцю зустрілися у Святогірську, адже у місцевому пансіонаті Сосновий Бір проходив фестиваль танцю Караван тисячі зірок. Окрім місцевих зірок, були і запрошені серед таких Влад Яма Махамед Казафі. Отводілайктю виш чи аорденса денсезбелиденс. Uh, I think everything okay, and uh, if you study more high level high level high level but just i 'm talk about uh, uh, children children I see in future this best dancer in I think all the world, but just i 'm talking about you can children just study, and if you want to make sure sh okay, you can make sure, but not like uh, w like big woman two piece just. В принципе, хотел бы пожелать нам расти дальше, и дальше, чтобы уровень наших танцев рос. Вот. Единственное, что, я, насколько я понимаю, что это соревнования именно вот такого рода, они, ну, в принципе, по его мнению, не для детей, а больше для взрослых. Вот. Но он говорит, что и наши дети, которых он сегодня увидел, они будут самыми лучшими танцорами в мире, так сказать, в перспективе. Вы уже не первый раз в нашем регионе, и создаете иногда впечатление, что когда вы сюда приезжаете, уже не сколько, в общем-то, за определенную сумму, как для удовольствия. Так ли это? Ну, я всегда получаю свои работы удовольствие, поэтому могу себя считать счастливым человеком. Но э, поверьте, если бы я приезжал э, на все мероприятия, на которые меня зовут просто отдохнуть и расслабиться, то в месяц мне нужно было бы дней 70-80 иметь. Поэтому приходится выбирать, честно говоря. А вот скажите, что именно нравится вам в наших танцорах, если нравится, конечно, именно вот нашего региона? Да нет никаких отличий. Ну, танцор он и есть танцор. Бывает хороший танцор, бывает не очень хороший танцор. Вот и все. И я не вижу принципиальной разницы между танцорами Востока Украины и Запада Украины. И там и там есть хорошие, и есть плохие танцоры. Вот и все. За традицією, фестиваль открывали представники мисскуевой власти, в вкотре грацию поддерживает словенская Рада Что уже успела порадовать? Вы знаете то, что уже увидел, это уже здорово. Во-первых, как только вошел, сама атмосфера в зале необыкновенная. Э, сегодня у нас праздник восточного танца. В зале очень много детей, очень много молодежи. Атмосфера такая вот, очень накаленная, такой знаете ли на уровне такого вот соревнования в хорошем смысле этого слова. Дети, которые здесь сегодня выступали, то, что я видел, показывают все самое лучшее, чем их научили их воспитатели, их тренеры, их, их наставники. Все очень красиво. Насолодитися танцевальным мистецтвом мав нагоду кожен присутній. Керівники, участники та организаторы вклали у захід усю душу та свои мрії. <музык>